попробуем. Бля, слышь, может что-то в карманах там, блядь, затерялось. Я не ебу, блядь. Нам надо же... Блядь. Хат спас нас, блядь. Там нихуя нету. Она не воняет еще. Так это корейский. Все, жги нахуй ее, вот это, салофан, давай. Слышь, сломай нахуй. Салофан убери, блядь. А что, он не горит? Да нахуй нужен-то? Бля, какая-то хуйня надвигается. Убери салофан, Что ты меня ебу, пугаешь, блядь. нахуй? Убери салофан, блядь. блядь, погоди. Чем дольше вы ходите просто так, тем больше у вас дрова сореет. Блядь, точно. Они уже намокли, блядь. Сука! Все, жги нахуй эту хуйню уже быстрее.